А мои наищерищие витанечки, вольмы панство, йо! В горах. Дубль 2. А мои наищерищие витанечки, панство, я у всех витаю. Так, брутал акустика. Хэви метал. Совсем забыл ревер отрубить. Так, вот такой у нас сегодня монстр на столе, на операционном. Значит, какая задача? Задача привести его в надлежащее состояние чтобы он нормально работал и звучал. А для того, чтобы он нормально звучал, наши хлопцы из Киева сделали для него датчик. Зверь, машина, зверь, но, но... С родными датчиками, по крайней мере с бриджевым, точно она слабенькая. Мы сейчас ее послушаем там буквально пару минут, потому что я не вижу смысла ее слушать больше. Она реально сейчас в таком состоянии, ну скажем так, не совсем э, зверином. Она больше напоминает такую милую китю. Вот, кстати, относительно датчика, который я упоминал в записях. Это наша киевская контора. Значит, э э называется она Dirt Талер, Dirt Залер, Дерд Талер кому как удобно. Сам факт в том, что это наши хлопцы с Киева, которые выпускают прекрасную продукцию. До этого момента я не знал о их существовании. Вот. И когда мне Володя принес это все дело, я, естественно, должен был с этим ознакомиться. И по тому как я даже не знал что это наши э, хлопцы делают ну посмотрел до да бумажки до да бумажки как обычно кто на бумажке смотрит нужно посмотреть на датчики а на датчики написано surface tension что в перекладе означает тоби пизда вот добрый вечер артур я надеюсь, вы знакомы с коллективом Surface Tension. Если нет, все ссылки на их ресурсы в описании под этим видео. Это наш украинский хмельницкий коллектив, который работает в достаточно тяжелом таком жанре. Ребята молодцы. Актуальные композиции. На день грядущий, как говорится, выпускают. И вот, я так понимаю, специально для Володи, э, Володя это вокалист и э, ритм гитара коллектива, вот сделали вот такой вот шикарный датчик. Все по фэншую. Вот моя задача его... Героям слава, трольчик! Вот моя задача его установить на место <как> бриджевого датчика. Ну, мы сейчас к нему вернемся, когда... Точнее, после того, как послушаем данный инструмент в данной интерпретации, в заводской комплектации хотя она уже героем слава. хотя она уже не заводская так как здесь менялся порожек сейчас я отстрою фокус потому что приближал здесь уже менялся порожек на э, латунь вот стоит металлический латунный порожек немного так прогадали с этим самым вот Уже потеплело уже повылазили всякие мухуи и тому подобное комари и все остальное. А вот. Ну ничего, что ж сделаешь. Природа пробуждается. Демиан, здорово! Всем привет, друзья, кто присоединился. Мои наищирище Витанечка в Панство. Еще раз у нас сегодня вот такой вот агрохуйный монстр. Я в силу своей, э, как скажем так, узкости в гитарах, я не, не, не знаю, <laughs> что, что играют люди на восьми струнках. Для меня шесть много, шучу. Но давайте же его э, наискорее, как то кажут, послухаем Но, опять же, скажу... То, что думаю, исключительно я и исключительно, э, скажем так, выражаю свое субъективное мнение. Э, датчик, по крайней мере, бриджевый, слабый. И слабый он не потому, что он какой-то конченый, потому что он низко. Он достаточно низко посажен. Если, э, допустим, датчик не менять. А э, поднять этот, и если тут уже не хватает ему подъема, то есть специальные механизмы, <coughs> в частности, я их делаю, и можно будет поднять и родной датчик. Ну, так как у нас есть датчик на замену, э, серьезный, это самое, потому что я по-моему, читал в его описании, и там, э, по-моему, 21 км сопротивления. Они, кстати, пассивные. Они, кстати, пассивные вот и еще по исключительно по эргономике мне не нравится ручка громкости которая находится прямо под э, датчиком неудобно при игре и здесь же находится буквально в двух сантиметрах ручка переключения <coughs>, звукоснимателя и когда ты заворачиваешь рукой ручку громкости естественно ты так или иначе э, ну, либо касаешься, либо даже сдвигаешь этот свич. Э, э, вот. Так что было э, принято решение убрать одну из ручек вообще физически, просто ее убрать <coughs> и оставить громкость вместо тона. Вот. Ну а здесь будет, скажем так, <coughs> технологическое отверстие. Вот, но при этом все останется. Так, немножко мы экран. Это из-за того, что просто падает напряжение в сети. Здесь вообще с э, энергетикой слабовато, конечно, немного. Но, но она, по крайней мере, есть. Хоть и плохая, э, но есть. Как говорится, лучше плохо сидеть, чем хорошо стоять. Вот. Слушаем. Слушаем этот инструмент. На данный момент он звучит слабовато в плане выхлопа, в плане джиджи. Я сейчас чуть-чуть э, приглушу, чуть-чуть приглушу джаз, и мы его попробуем послушать. Сразу оговорюсь, поставлю максимальный плагин, который у меня есть. струна немного отказывается музицировать. Ну, гитара не отстроена, просто так, скажем, яке было, таке, таке, таке оце є. Так Но можно опять же заметить, что э, гитара имеет слабоватый выхлоп. Вот. Ну, будем начинать ее потихоньку разбирать, делать ей МРТ. Сейчас, сейчас так потеплело, скажем так, обманчиво. Вроде думаешь, что уже все, уже тепло, жарко. А на самом деле сейчас как раз самое время подхватить какую-то какаху. Строй, кстати, здесь идет э, Ре-стандарт. Если кого интересует строй. Гриф немного был перетянутый. За счет этого струны немножко лязгали. Привет, Бобер! Як то в рекламі. Друже Бобер, чим ти її клопи дорасиш? Теж щасливий власник Ібанезу. Не знаю, як то кажуть? Не знаю, як себе почувають власники щасливі власники Ібанезів. Любая гитара потребує э, потребует подхода власника, чтобы она играла, чтобы она была отстроена, всякая разная. Сейчас эти <laughs> канаты поднимаю. Зараз будем и разбирать. <laughs> Смотри, Бобер, смотря, что подразумевать под словом специфика. Понимаешь, это, это так из серии про банальную эрудицию когда нельзя игнорировать тенденцию парадоксальных эмоций. Что именно ты подразумеваешь под словом специфика? Есть в гитаростроении есть слово спецификация, так называемые спеки. Это о наполнении инструмента.